Так почему же люди с деньгами выглядят спокойно, а не роскошно? Очень часто мы с вами думаем, если у человека много денег, он обязательно должен сиять брендами, носить золотые часы, кричать своим внешним видом «я богат». Но реально на самом деле все наоборот. Сейчас время и мир изменился, и люди, у которых действительно есть финансовое благополучие, они выглядят достаточно спокойно. У них нет необходимости вообще, в принципе, что-то доказывать миру. И есть 3 психологических приема, которые отличают таких людей. Итак, внимательно. Первое– это спокойствие. Они не суетятся, их речь медленнее, движения плавнее и жесты открытые. Такое состояние невозможно подделать надолго. Посмотрите, допустим, на Николая, нашего человека, улыбку. Это оно идет изнутри, из уверенности в завтрашнем дне. Второе. Простота во внешности. Да, у них могут быть дорогие вещи, но они не броские, не с логотипами брендов. И часто аккуратность, чистота, ухоженность– это вот акцент. Какие-то часы, сумка, обувь, все. Это говорит о вкусе и финансовой культуре. Третье– это энергия изобилия. Такие люди не говорят о проблемах, они говорят о возможностях и быстро все решают. Их манера общения показывает: у меня достаточно, и я могу делиться. Люди это считывают мгновенно, и поэтому финансовая устойчивость– это не кричащие логотипы, а состояние внутреннего спокойствия и уверенности.